Так, один все закрутил. Промазывал сразу клеем. Желательно, чтобы снутри промазать. Ну, снутри тоже как-нибудь сейчас попробуем. Сперва все три посадим, а потом уже будем думать, как еще снутри клеем промазать. Так, ну что, займемся. Так, второе тоже посадил. Видно, да? Все, еще один остался. Еще один остался. Решил пока так оставить. Вроде клей хороший. Посмотрим, не должно пропускать. Будет уже пропускать, будем снутри чем-нибудь заливать, а пока так оставлю. Потому что здесь, бляху, подлезешь темно. Видишь, блин, у меня рука до стальки нет. Не дотянется. Я думаю, буду держать. Так. Ладно, будем тестовать, посмотрим. Так, ну что, все, краны подсохли, четко, блин. Я думаю, пропускать не должно. Она как такой материал, как бы как прорезина, блядь. Все четко, ни одной нигде щели не видно. Хотел проверить, сейчас нам еще воду не подключили, как бы еще в трубах воду не включили, должны 1 мая включить. Значит, будем другим заниматься. Будем сейчас, наверное, белить печку, блядь. Будем белить печку белую. Белила купила. Теперь сейчас немножко надо будет зачистить. Вот это там мха всего, блядь. Потому что тут мох, вот, блядь. Видно черный, да? Немножко его зачистить. И, наверное, потом я начну побелку, блядь. Тут тоже вот что шелушится, блядь. Тоже надо все это зачищать. Чтоб белило легло нормально. А то она все облупится. Ну вот таким темпом мы дальше зачищать все. Погода сегодня не очень, солнца не будет. Целый день как бы тепло на улице, но солнца нет. Потом после обеда будем жарить гриль.
Так, ну вот так вот одну сторону заляпал, нормально же вроде. Вроде получается. Что там вот этой маленькой кисточкой, по идее тут надо хорошим роликом. Этой кисточкой я хотел вообще только канты проходить, а потом уже роликом. Но пока еще ролика нет, должны привезти попозже. Будем маленькой кисточкой. Так, ну что, побелил верхнюю часть. Теперь мы привезли краску, вернее, блин, ее надо разводить. Разводить и вот это красное все красить. Не знаю сейчас, что получится, еще не разводил, не знаю, как это, блядь, делается. Но будем экспериментировать, как говорится. И опять же, я неправильно начал. Надо было сверху начинать, блядь. А теперь я уже здесь побелел. А сверху, видишь, она шелушится, на ее поедет тоже успела зачистить было. Но теперь будем ждать, пока здесь обсохнет. Потом уже в последнюю очередь будем вверх белить. Сейчас тогда разведем краску и будем вот эти красные части пилить и забеливать. Так, сколько всего хер его знает. Будем больше экспериментировать. Наверное, мало. Не, это мало. Ну вот так вот развел. Мне кажется, блядь, это светлое будет. Этого маленького, блядь, бутылечка, мне кажется, мало было. Наверное, 2 было бы нормально. А 1, мне кажется, светлый будет. Ну не знаю, попробуем. Если что, на 2 раза будем забивать. Ну что, зацени. Нормально же получается, да? Чуть-чуть светленько, но я думаю, пойдет. Смотри, таким цветом было, сейчас немножко светлее, как бы, да? Ну, я думаю, пойдет, будет сочетаться. Белый с таким вот. Я думаю, пойдет. Ладно, будем дальше.
Ничего, я думаю, норм. Осталось только нижнюю часть побелить. В принципе, все. Тут вот так вот. Внутри не стал пробеливать, все равно прогорит все, как бы. Ну вот так вот. Сейчас еще вот здесь белое белило пробелю все и все. Я думаю, достаточно. Ну вот так примерно. Покрасил дверь тоже. Краска оставалась от почек. Ладно, пойдем пожарить гриль, допить пиво, да водку.